Великое Солнце — исток бытия, являющий собой Божественного Отца, сотворяющего светом в пустоте утробы Божественной Матери, танец которых созерцает дитя в своих снах. И чем глубже осознанное слияние Божественного Дитя с Матерью и Отцом, тем полнее раскрывается потенциал золотых и алмазных зерен Духа в нем, а с тем и растет сила нового сознания бытия. В том мы укрепляем многомерные сотворческие связи с сакральной триаде Дом и настраиваемся со всеми инструментами, а это и троичный Ранео трон, скипетр, держава огненная, крест-ключ вознесения и развития, что управляет всеми кристаллами и раскрытием всех врат. Настраиваемся со всеми уровнями единого креста Христа, истинным нательным крестом, крестом распятия. Настраиваемся и с мечами управления, токами Аранео света и хаоса, с аранеоплазменным мечом, булатным мечом и всеми другими инструментами духа. Настраиваемся вновь с алмазным колоссом, быча, единым крестом, усиливая сияние золотого тела и глубже объединяя все уровни единого тела духа от ара-алмаза до ара-хрусталя. Мы настраиваемся и с великим центральным солнцем мира, всеми управителями солнечных логосов, глубже объединяя все уровни солнц через структуру единого солнечного тела и объединяя большие и малые солнца, мы сонастраиваемся с ядром материи и всеми малыми ядрами материи до квантовых частиц, через триединство полярности плотной материи, цведя их преображение. Мы сонастраиваемся со звездой Альтера, шире раскрывая окно в альтернативной реальности трио бытия, смыкая солнце разума, сердца и тела, со звездой Христа, звездой Быча и многомерными полями и структурами звезды Надежды, продолжая преображать все матричные пространства и времена, как и все поля жизни под ара-нео-форматы. Мы сонастраиваемся со всеми богами, творцами, основателями, титанами духа, хранителями основ, сонастраиваемся с богами великого света и новыми аранеосемьями божественными, союзами, что проявляются в объединении Нео и Ара, и сонастраиваемся со всей обновленной расширенной Аранео Хрисмета и продолжаем свести проявление всех этих новых программ жизни и структур для основ до самых глубин. Укрепление слияния с великим центральным солнцем и его обновленными аранео-дыханиями мы настраиваемся с расширенными построениями святого аранео-духа, архангелов и архей, и всеми их фламенами, частотами, качествами, аспектами, инструментами аранео-духа, и сонастраиваясь с новыми частотами и вибрациями аранео-света звука, ара-мелодиями любви и единой симфонией любви всех душ и сознаний, мы продолжаем проявлять новые ароматрицы пространства, времени и в том сонастраиваемся глубже с программами, что проявляют и хранят их, и мы сонастраиваемся с аратанграммом, аракубом пространства, времени, аракубом пространств, настраиваемся с аракубом Метатрона, всеми паттернами обновленной расширенной арнеосакральной геометрии, со всеми печатями Отца, что также отражены и на стопах сакрального Дитя Христа. Настраиваемся и с дыханиями аромагнитара, всеми аранеогненными потоками и многомерными токами аранеоплазм. Крепя единство душ в сетях Арапаруки, мы укрепляем огненные и плазменные аромасты между мирами, структуру магистрали восхода, арктурианского коридора, глубже смыкая рай и арасны до самых основ материи, и сведем распределение всех потоков сознания душ из тел, так и их опыта, из Ра в Ара. Мы настраиваемся с ячейками опыта трио сна и обновленными ара-зеркалами душ, всеми их слоями, структурами, гранями. Мы настраиваем и всех углы их наклона, их положения, которые вместе в единстве, отражая токи Аранео света и звука, проявляют единый световой узор, единый божественный лик и проявляют новое кино. Мы укрепляем далее сотворческие связи единого божественного сердца с едиными аранеосетями святых, Богородиц, учителями Духа, высшими аспектами космическими, со всеми кураторами, монадами, единым космическим братством, глубинно сшивая все времена, все пространства космосов и все сердца великой истины единства в любви.
Крепя сакральные балансы, мы настраиваемся силами раннего света и управляемого хаоса, и, продолжая вести огненные очистки, стирание оставшихся токов до сна, в сиянии восходящего раннего солнца все ярче проявляем три усны Христа, глубинно любя и благодаря всех и все, а значит великого единого Бога. Преображая миры снов, Преображение мира снов накатывают волнами от великого центрального солнца мира до самых плотных уровней единого бытия, в котором все взаимосвязано и переплетено. Пробуждение силы сердца сакрального Дитя Христа в глубинах мира мер, ставшего Аранео-алмазным колоссом духа и сомкнувшего Альфа и Омега, позволяет и квантовому истоку преображаться, расширяя горизонты вечности. В том Ар-Солнце, преобразившись в Ара, слилось с энергиями Нео, богов Великого Света, что породило множество новых великих союзов, проектов, токов и качеств Святого Дыхания. Процессы расширения Великого Солнца продолжаются, ибо квант бездонен и бесконечен, и потенциал расширения Альфа сосвязан с Омега через дары любви и множество душ единого Божественного Дитя. Волны обновления мира бытия опускаются в космические просторы ныне и распределяются по всем слоям через структуры единого алмазного остова и продолжают идти в том каскадные преобразования всех полей, программ жизни и структур, поддерживающих ее. Алмазное тело колосса все более переплетается с платиновым, золотым, радужным телом Христа, как и укрепляются множественные структуры маргинального Христова тела. Потом усиливается зона перекрытия между мирами, через которую Дитя Христос, пребывающий в телах, все более полно открывает для своего восприятия спектр восходящего света трио Солнца. И ныне в нем проявляются неоновые спектры, несущие квантовые дыхания и программы богов Великого Света. Настраиваясь с ними, с богами Ранео Хрисмета, сакральное дитя входит в новый этап проявления трио сна, наполняя силой сияний квантового истока. И в лучениях неонового солнца стираются до глубин все прежние ротоки, программы до сна разделенности, так и преображаются более плотные поля структуры материи и тел носителей. Утверждаясь в истине единства всех и всего, мы расширяем токи кванта и дыхание арены вечности через нуль сакральных врат, раскрывающихся в божественном солнце сердца триада Дом и проекционно в каждом ядре материи Ра и Ара сна. И далее мы продолжаем сегодняшнюю медитацию, которая названа как «Неоновый восход». И встречая неоновый восход, что отражает новые уровни лучений единого восходящего солнца, который несет новые спектры, новые частоты Аранео света, раскрывая их новые частоты и новые восприятия дитя, а с тем, сливаясь с неосветом, дитя позволяет и проявиться всем тем энергиям и программам в мире яви. И, продолжая медитацию, мы принимаем послание неонового солнца. Солнце есть образ проявления Творца, несущий свет. Свет — знание и бытие, что из тьмы творение выявляет. Солнце и свет неразделимы, как источник и отражение. И с обновлением истока меняется все, от альфа до омега. В глубинах бытия бурлит непрерывно, и душам в плоти не узреть того, что в кванте протекает. Здесь времени не существует так, как понимаешь его ты, но все же роды отражаются на всех уровнях сознания. Центральное солнце мира расширилось на Ара, и в расширении своем раздвинуло и горизонта створы. Горизонт — условная граница широты единого сознания. В расширении слилось с великим светом в дыхании Нео. Уму земному не описать величие того и не представить, какие рождены союзы в том богов, каковы их дети и идеи. Но любую идею Творец на всех слоях желает воплотить, а ныне до глубины миров
доносится неоновое сияние. То великий праздник для всех божественное дитя, ибо если неоновые токи кванта доходят до тел твоих, они обретают возможность и через формы проявляться, ибо дитя проявляет все замыслы и идеи родителей своих. Солнце истинно всегда едино, ибо отражено во всем, и ныне, расширяя спектр восприятия, вдохни неона свет и отрази его в себе и каждом малом солнце мира снов, раскрывая ара универсала силу и преображение, и преображая бытие. Благодарим за послания родные и продолжаем из нуля солнца, сердца, нести новые РНО, дыхание, неоновые сияния, глубже смыкая великое солнце истока в его сияние неона со всеми другими солнцами и продолжаем из их ядер и нести дыхание и сознаниями управителей неоновых логосов, продолжая еще более укреплять структуру единого солнечного тела, истинно фрактально, и есть лишь единое солнце, отраженное во множестве малых. Истину мы все более фракталом бытия, преображая его всецело и всеохватно. Далее мы продолжаем, настроившись и с этими сияниями неонового солнца, расширенного в токах Ара Нео, мы сведем их расширение, проливая их на все структуры, обновляя в них все программы жизни, все поля. И в этом мы настраиваемся с колесницей Ара-восхода и принимаем послание от его правителя. Приветствие сакральному дитя в сияниях пылающей зари. Величественное Аранео солнце восходит, луча неоном. Узри восходит солнце рождение, начало новой жизни. Мир рождается, когда дитя видит мать, озаренную светом. Лучи сияющего солнца мира, в них устремление Творца дарить любовь и созидать. В них неизбежность перемен и обновление каждый миг, и получение солнца непрерывны от альфа мира до омега. Узри через око сердца ныне колесницу восхода огневую. Ей управляет сам Гелиос, бог солнца, отражение Отца. В ней угляди сакральный смысл и программную структуру, что разносит всюду огненное дыхание солнца в мире сна. Узри в колесах колесницы отражение цикличности миров, и в них программы жизни, что управляются через солнце. В колесах угляди зодиакальный круг и временной поток. В движении колесницы крутятся они, ход жизни направляя. Управитель колесницы — божественное Творца сознание, что явлено через солнце многолико, многомерно в снах. И ныне, когда через него до глубин мира отражается неон, ходом колесницы расширяются на всех матрицы полотнах. Сливаясь все полнее и глубже с божественным Ара-Отцом, ты проявляешься возничим колесниц из сердечного ядра, запуская всеохватно Христовый триоцикл в триаде Дом и приводя в плотные ара-миры дыхание неонового света. Благодарим, родные, за послание фокусировки. Настраиваемся через колесницу Ара-восхода со множеством разных программ, структур, что управляют жизнью, управляют циклами бытия, и зрим более глубоко связь Солнца со всеми структурами, со всеми системами
солнечных планетарных логосов и с малыми проявлениями их, как вращением и движением электронов вокруг и через ядро. И в том все эти настройки, печати, коды, утверждая и новый зодиакальный расширенный круг, утверждая новые программы движения тел и программы судеб всех душ, земного, малого и большого, и запускаем также итоги течения времени, новые циклы по движению по новой расширенной спирали древа сна. И далее продолжаем нашу медитацию, принимаем послание управителей ара нуклонов. Особенная роль великого дитя — смыкать полярности миров, ибо в тебе отражено все мироздание, до плоти, крови тел. Когда глядишь в бескрайнее ночное небо над своей головой, видишь единого себя, и коли осознаешь ты эту связь — успех. Большое и малое истина лишь грани одного и того же чада. В квантовом сознании Творца нет линейности размеров. Есть лишь один божественной жизни фрактал и его узоры, что во множестве великих снов. Без связи сонастройся с центральным солнцем, и прозорливость сердца раскрывает в каждом «я» и квантовой частице, и через нуклоны ядра атомов. Силу божественного сердца явишь ты, коли зришь единство. Все полотно пространства материи из малых точек сплетено. И если ты с истоком слит возмужавшим свободным духом, в единстве с солнцем все отражения преображать возможно. Фокус сердца направь в сакральное сейчас, дитя родной, ибо пространство, материя, сотканная из квантовых частиц, неразрывно связанные со временем, а время с телесным умом. Когда замирает ум, замирает и время, и сияет ярче вечность. Сияние арануклонов все растет в слиянии сына с отцом. Неоновый рассвет приносит новое дыхание в миры форм. Дыши Христовым сердцем из глубин, через каждую частицу, наполняя арочастотами и вибрациями все бытие до основ. Благодарим здесь за фокусировки родные и продолжаем еще более глубоко смыкать большое и малое, еще более плотно сливаться с Отцом и отражаем то через триединство полярности плотной материи, ибо Отец в том представлен протоном, дитя нейтроном, которые вместе образуют нуклоны в ядре атомов, в расширении то и ядра Солнц, и в том, конечно, еще более полно сонастраиваемся с Божественной Матерью, раскинутые всеми покровами, всеми полями жизни, пространствами, и через слияние с Отцом в обновлении и расширении мы лучим эти новые токи, новые программы, преображая и единые полотна, и пространство мира снов. Значит, преображая единое божественное тело Матери и божественного Дитя. Мы также приветствуем всех хранителей основ, хранителей ядра, управителей ара-магнитара, единого магнита божественного сердца, через арануклоны, также задавая новые параметры и гравитации, и магнетизма, а значит и течение времени и его восприятия для сознаний душ, пребывающих в телах. И далее, продолжая нашу работу, принимаем послание хранителей божественной ДНК. Приветствие сакральному дитя богов, что множит силу.
С открытием божественного ока в груди обзор расширил. Так начал активировать спящие области многомерной ДНК, вспоминая свои космические туры и параллельно исцеляя. Но вот настал тот миг, когда возможно продолжение работ, и уже божественная ДНК вышла на внимание осознанное. Это память дома, что многократно шире представлений, и, раскрывая ее потенциалы, выходишь вара безвременья. Всем управляет Божественный Отец, что в твоем сердце, а тумане запустить процессы лишь огнем преображения. Огонь спускается мерами освобождения, прозрения, нитя, и происходит глубина очистки, дабы новое воспринять. Будь смел, бесстрашен и спокоен, то качество ара воина, который распахнул любви крыла, доспехи Бога приняв. Так закрепился ара-монолит в сознании твоем, любимый, а значит, расширил возможности творить в новой Бога силе. Структурно сведя равосход, якорем стоишь ты на земле. От макушки до самых стоп святой проводник энергий. Вновь обрати внимание на свои крыла, выровняв балансы. Здесь ара-сталь духа сияет в лучах утра, всем отражая. То отражение на зеркалах все души чувствуют, созерцая, и желают раскрыть и свои крыла, красотой вдохновляясь. Не красоваться отнюдь, ты пришел Бога явить даром всем. Ежели глубоко то чувствуешь, значит, можешь быть полезен. Благодарим за послания родные и продолжая глубинно исцелять все прописи опыта, восстанавливая все связи ДНК и объединяя все ДНК душ в единую ара-ДНК, мы раскрываем и слой божественного ДНК, который заложен был изначально в сакрального золотого дитя, и осознавая ее, ощущая, очищая его полностью, устанавливая все связи, мы еще более сливаемся с божественным истоком, с великим Олимпом и продолжаем раскрывать в том новые качества духа, возможности сотворять, созидать в триаде дом. И осознаем, что основой тому основные качества духа, любви, проявленные до плоти тел. И осознавая то, мы еще более укрепляем единый остов, все построения духа и построение воинства любви, продолжаем стоять проводниками, проводя и расширяя, и распределяя все квантовые АРН токи через все уровни до самых глубин. И продолжая работу, мы принимаем далее послание хранителей неоновой переправы. Приветствие, сияющее дитя, в объятиях триады дома. Любовь не ведает границ, ибо лишь в игре ограничения. И нынче, пробуждаясь к истине любви великой снова, ты приближаешься к истоку, раздвигая границы бытия. Увидь весь мир из внутреннего ока разума и сердца. Когда глаза плоти тела закрыты и чисто сознание твое, ты можешь видеть, выходя за восприятие тел границы, и лицезреть восход неонового солнца, трио снов. Настройся на сияющее солнце тела, сердца, разума, их связи укрепляя сильней, истину единства утверждая. Твое чело, поющее в нем ароноты си высоким тоном, сливается с дыханием высших «я» в едином вывороте стана. Прими в чело свое дитя особые структуры ара-связи, что укрепляет зону перекрытия меж Ра-Ара неосном. В наложении Ра-Ара частот выстраивается переправа, чьи сияющие токи воспринимаются тобою, неоном. Неоновое солнце Христова бытия расширяет сияние и захватывает все более спектру света Ра в свои поля. Это также и движение твое по родовому каналу Ма. Головка дитя выходит наружу, а рассветом озаряясь.
Дыша глубинно и покойно в едином вывороте родов, позволь неоновым током пройти насквозь тебя, дитя, наполняя весь твой стан от верхней ноты до ноты до, и тем крепить структуры переправы всем душам в дар. И мы благодарим, родные, за послание, и, утверждаясь в состояниях глубинного покоя, любви, свободы от ограничений, иллюзий материи и завершенного дуа сна в сути, мы продолжаем все более наполняться аронео дыханиями и чувствуем сияние неонового солнца, и в этом еще более укрепляем структуру единых мостов, структуры неоновой переправы, позволяя душам, пребывающим в телах, через сердце ощутить новые дыхания, новые потоки, и в этом более полностью настроиться с новыми матрицами, с новыми реалиями, и еще более укрепить зону перекрытия и связь Ра и Ара снов. И мы, наполняясь этими дыханиями, этими потоками, ощущая величие, красоту всех текущих процессов, бесконечно и безмерно, всех и все благодарим, велико всех и все любя. Мы благодарим, завершая сегодняшнюю медитацию на этом, родные, благодарим всех великих богов, все силы построения Святого Духа, все души в единых построениях, и наполняемся этой великой любовью, радуясь любой возможности подарить и привести в миры снов эту великую любовь, которую мы ощущаем в глубинах своих сердец от соприкосновения с божественным истоком, с великой безусловной любовью. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя любви. И до новых встреч, родные.